Кашель при аденоидах у ребенка. Аденоиды могут провоцировать кашель. Почему? Потому что ребенок, у которого аденоиды, он дышит через рот. Соответственно, у него постоянно поступает воздух и слизистая сохнет. Это провоцирует проявление сухого кашля, да. Плюс, когда мы дышим через нос, ворсинки, которые находятся в носу, да, они являются таким барьером для вхождения инфекции. Когда мы дышим через рот, этот поток воздуха, он поступает туда быстрее. Соответственно, кашель, он еще будет как механизм отхождения слизи мокроты, который провоцируется, который продуцируется, да, на вхождение вот этого воздуха, то есть на борьбу с инфекцией, которая заходит через рот. Когда мы говорим про воспаление, про аденоидит, это процесс, который может вызвать повышение температуры, потому что это борьба нашего организма с инфекцией. То есть уже произошло воспаление миндалин, они не могут выполнять полностью свою функцию, да, это приводит к повышению температуры. При столкновении с любой инфекцией, даже если это кишечная инфекция, если у ребенка есть аденоиды, они будут воспаляться. Каждая мамочка дома может помочь своему малышу. У нас будет несколько последовательных техник, которые мы будем применять для того, чтобы улучшить носовое дыхание, снять спазм, напряжение, улучшить слезоотток и тем самым повлиять на аденоиды. Есть проверенный метод, который поможет облегчить состояние вашего ребенка уже с первого применения и при регулярном использовании поможет уменьшить проявление аденоидов, а может быть и полностью их излечить. В своей остеопатической практике у меня получалось снизить с 3-й степени на 1-ю. Если мы говорим про аденоиды 1-й, 2-й степени, от них в принципе можно избавиться полностью. Мы с вами будем работать с первопричиной, используя практику 15-летней ежедневной остеопатической коррекции.